Организация Международной амнистии инициировала акцию в защиту профессора Иминджана Сеиди, задержанного в 2017 году и приговоренного к 15 годам лишения свободы. Представители организации заявили, что, вынося данный приговор, коммунистический режим Китая не имел никаких оснований. В рамках движения, инициированного за освобождение Иминджана Сеиди, главе Китая было направлено письмо с заявлением, что международное сообщество не нашло достаточных и убедительных доводов для ареста профессора. Активисты потребовали от руководства Китая немедленно освободить уйгурского ученого. Китайская корпорация Huawei принимает непосредственное участие в нарушении прав человека в Восточном Туркестане. 20 февраля New York Times опубликовала статью о лагерях перевоспитания и участии Huawei в тотальном контроле узников и населения Восточного Туркестана при помощи новейших систем слежения. В свою очередь, министр обороны США Марк Эспер предостерег НАТО от угрозы китайского телекоммуникационного гиганта и назвал компанию предводителем коварной стратегии Китая. С другой стороны, министр юстиции США Уильям Барр заявил, что Вашингтон и его союзники должны инвестировать в компании Nokia и Ericsson против систем 5G, разработанных компанией Huawei. Коронавирус, распространившийся в Китае, был обнаружен и у коренного населения Восточного Туркестана. Ранее вирус зафиксировали у китайцев ханьского происхождения, проживающих и работающих в уйгурском регионе. По сообщениям радио «Свободная Азия», коронавирус был обнаружен у 4 уйгуров в районе Тёнмазар в Кульже, являющемся вторым по величине городом Восточного Туркестана, расположенным недалеко от границы с Казахстаном. Члены местного комитета коммунистической партии подтвердили, что у человека по имени Пахридин Халил был обнаружен коронавирус. За последние сутки в Китае было обнаружено 889 новых случаев заболевания и погибло 118 человек. Согласно заявлению Национальной комиссии здравоохранения, число случаев по всей стране увеличилось до 75 465. Состояние 11 633 инфицированных критическое. Количество людей с подозрением на инфицирование новым типом вируса уменьшилось до 5206, а число взятых под наблюдение сократилось до 120 302. Случаи заболевания в Гонконге достигли 68, а в Восточном Туркестане было обнаружено 76 инфицированных. Канцлер Германии Ангела Меркель и президент Франции Эммануэль Макрон провели с Владимиром Путиным телефонные переговоры, во время которых выразили свою обеспокоенность катастрофической ситуацией в Идлибе и призвали немедленно прекратить столкновение. Меркель и Макрон сообщили, что готовы встретиться с Путиным и Эрдоганом для переговоров относительно политического решения ситуации в Идлибе. Ранее Министерство обороны Турции сообщало, что в результате воздушной атаки на военные объекты Турции в Идлибе погибло 2 солдата и было ранено 5 военных. В ходе операции турецкой армии по вражеским объектам были нанесены точечные авиаудары. Согласно последней информации, было уничтожено более 50 солдат сирийского режима, 5 танков, 2 бронетранспортера, 2 грузовика и 1 гаубица. Злоумышленник, который совершил террористический акт в германском городе Ханау, был зафиксирован камерами наблюдения за 6 дней до кровавой бойни. Во время теракта погибло 9 человек, в том числе и граждане Турции. В ходе операции, организованной спецподразделением германской полиции, 43-летний расист и его 72-летняя мать были найдены мертвыми. Было отмечено, что злоумышленник, имевший охотничье разрешение, оставил письмо и видеообращение.